Женщину мучил сильный кашель. Но когда она вспомнила, что когда во время своего рождения она задыхалась и потом откашливалась, кашель резко прекратился. Это произошло благодаря применению технологии, описанной в этой книге. В этой книге говорится о том, что любая болезнь, любая неразбериха происходит непосредственно и только от того, что вас кто-то подавил. И чтобы справиться с этим, вам нужно найти этот момент, найти того, кто вас подавил, и болезнь прекратится. Если вам интересна эта технология, пишите слово «причина», и я сброшу ссылку на бесплатный курс.